Всем привет! Сегодня представляем вашему вниманию станок ДП-2000. ДП-2000 – это высокопроизводительная машина точечной сварки для изготовления сетки с ячейкой от 50 на 50 до 300 мм и диаметром проволоки от 2 до 6 мм. Станок оснащен системой автоматической протяжки сетки, а также бесшаговой регулировкой ячеек. Это позволяет значительно упростить настройку станка, повысить скорость его и удобство работы. При размере ячейки 100 на 100 из проволоки диаметром 3 мм один оператор в смену производит 900 карт размерами 2 на 3. По желанию клиента станок ДП-2000 оснащается дополнительным оборудованием, что позволяет запустить производство сетки практически в однодневный срок. У нас всегда качественные и обкатанные станки. Все контакты в описании.